Итак, ребят, начал разбираться с тормозами. Во-первых, что сделал? Вот взял у доктора спиртовые салфетки, протер диск. Сначала диск тормозной сначала бумажными салфетками, сухими, да, они были все такие темные в масле с обоих сторон. Потом этой спиртовой салфеткой протер полностью здесь диск с этой стороны и с этой, который ходит по тормозным колодкам. Потом засунул в тормозные колодки и вот так потер. Это все одной салфеткой сделал. Сейчас буду вторую салфетку распаковывать, снимать тормозные колодки и чистить их. Так, здесь, значит, раскручиваем мультитулом колодку. И здесь сверху тоже. Так. Вот это тормозные колодки сами. Смотрите. Такие маленькие. Вот. Абразивное покрытие сверху. Вот этот слой, да? Он касается диска тормозного. И вот сейчас свистят они, потому что вот здесь на абразивном покрытии пленка масляная. Там мы ее сняли, надеюсь, на диске. Теперь нужно снять на колодках. Тоже берем также влажную, сначала сухую салфетку натираем, потом спиртовой. Наждачка понадобилась, но я вспомнил, что у меня есть вот такой ремкомплект с самоклеящимися закладками за 200 рублей. Самоклеящимися резиночками вот такими. И там был кусочек наждака. Вот. Я им круговыми движениями потер. Видите, диски посветлели чуть. Абразивное покрытие посветлело. И вот здесь видно немножко грязь, где. И с этого тоже, вот, смотрите, видите, обратите внимание, да? Грязь сыпалась. Сейчас также протираем этим. Думаю, немножко поработать, просто немножко там и хватит. То есть мы сняли как бы верхний слой тоненький, со всей грязью, с пылью, с говнищем. В общем, сейчас берем сухую салфетку, все это с абразивных покрытий снимаем лишнее, потом спиртовой заканчиваем работу. Ребят, важно, самое главное, те поверхности, которые вы обезжирили, обработали, больше не ляпать своими лапками. Вот так вот, колодки обработаны. Сейчас они, спирт с них высохнет. Всего мне пригодилось 2 салфетки на одно колесо. Получается 2 колодки. Я даже немножко из салфетки спирт выжил, покапал и потер потом посильней. Вот, 2 салфетки такие. Лена мне дала 4. Вот такие. Врач. Когда придет чай сегодня утром пить, я ей скажу большое спасибо. И покажу, что получилось. В общем, видно уже, да, подсыхает, спирт высыхает, колодки стали белей, чем были до этого в грязи говне. Вот. Я не знаю, где я испоганил колодки, но походу я куда-то заехал. Масляная поверхность набрызгалась, и колеса начали скрипеть, тормоза, в чем вы убедились в предыдущих видеороликах. Сейчас буду ставить обратно все. Самое главное, руками не заляпать теперь колодки и тормозной диск. Будем проверять. Надеюсь, все получится. Колодки вставляются легко. Если колодки не влезают до конца, здесь берем и откручиваем. Там стоят пружинки внутри. Берем шестигранничком, чуть подкручиваем. И все, колодки на местах. Они там на пружинках и на магнитах. Готово. Теперь прикручиваем обратно к штанам. Колесо стоит. Немного подработал колодки. Подвел сюда, посмотрите на зазор, да? А теперь мне нужно выжать полностью тормоз, чтобы колодки обхватили полностью тормозной диск. И подтянуть болты. И потом отпустить все это дело.
чтобы точно было 100%, ну максимум схватывало диск. Проверяем сейчас. Допустил небольшую ошибку, колесо сейчас снял, чтобы удобно было подвести колодку. Обратите внимание на... Сейчас. Видите, я раскручиваю, колодка уходит. Так, сейчас я буду нажимать тормоз передний. Обратите внимание, да, колодки должны подходить вплотную. Значит, левая колодка у меня не до конца, правая выходит. Вот сейчас в режиме онлайн, как говорится, где-то вот так выводим. Еще чуть-чуть. Я думаю, диск зажмет спокойно. Все, колодки сомкнулись. Сейчас, значит, вставим колесо обратно, чтобы диск подходил. И чтобы диск при нажатии на передний тормоз полностью схватил. Колодки полностью схватили диск. Пробуем. Итак, сейчас проехался. Переднее колесо. Скрипов вообще не слышно. Единственное, что добавлен небольшой ход по тормозному. То есть пока как бы несет, но это возможно убитые колодки уже или не до конца настроенные. Но визжащих звуков нет. Приступаем к заднему колесу. Проделываем то же самое. Снимаем колесо. Протираем спиртовой чистой сухой салфеткой сначала диск сам тормозной. Потом протираем спиртовой салфеткой. Вот видите, я вот уже, она уже какая-то темная. Масляный покров. Спиртовой салфеткой пропитываем, протираем полностью диск с обоих сторон тормозной, потом снимаем тормозные колодки, протираем их сухой тряпочкой, наждачком обрабатываем немного, чтобы снять тонкий верхний слой, потом спиртом обрабатываем, даем все это дело быстренько обсохнуть и ставим, не касаясь жирными пальчиками своими за те поверхности, которые мы обработали. Итак, ребят, после проведенного небольшого ТО, проверил оба колеса, знаете, все-таки колодки то ли повреждены, убиты, да, то ли, короче, чуть-чуть я не доделал, но скрипы пропали, просто тормозной путь так и остался увеличенный, но немного, но тормозит в принципе. Сегодня покатаюсь, зато, кстати, шлем испытаю Мерида новый, который купил, и заодно уже точно буду знать, что я на ходу, возможно, может и подкручу уже. Также настроил 8-ю передачу. 8-ю, 24-ю скорость. Там покрутил на задней звезде, чуть оттянул болтик, и переключение сработало. Все. Просто в мастерской не дотянули, а у меня руки не доходили. Все, сегодня будем катать, смотреть, пробовать. До связи. Так, ребят, короче, сегодня выехал потестировать шлем. Я не знаю, вот козырек нужно было это одевать или как-то с ним не очень, по-моему, смотрится. В общем, первое ощущение пока нормально. Голова не потеет, продувается отлично. Так, сейчас, короче, такой лесок. Сзади Полтева там, туда лук, короче, какой-то лук называется. Потом дальше деревня Исакова и на электроугли. Сегодня поеду вот такой маршрут туда, электроугли, короче, где-нибудь полями вернусь. Вот так вот, в общем. Не знаю, шлем правильно вообще нашел, нет? Отпишите в комментариях. А я погнал. Ребят, сейчас гнал от собак. Тут поселок Потешкино. Еще по песку, смотрите. Песок конкретно, велосипед тонет. Переключился и погнал. Поехали, don't stop. Вот так, ребят, песочная чистая дорога, смотрите, из песка. Еще переключусь, а то не вывезу на одной руке. Вот такие дела вообще. Класс, да? Увлечение включилось. Вот так. Мягенько идет, конечно. Собачьих следов много. Велосипедные есть. Ой, очень заносит.
Electric. We are electric. Ребят, вот чтобы вы понимали. Ага, блин, за песок под щебенкой. А здесь, смотрите. Квадрики, машина ровненько, и я такой пилю. Блин, тут дачный поселок вот этот новый строит. Пол леса разворошили. Вот здесь мне сейчас надо аккуратно. Переключился на 1.3, потому что я уже начал терять баланс. Тяжело стало. Изнурительно. Сейчас вот туда поеду. И так понял, налево. Опять там поселок. Вот эти заборы трехметровые, знаете. Прям бесят. Ну ладно. Туда можно съездить, посмотреть. Но может быть как-нибудь в следующий раз. Моя цель туда. На Филатов. По-моему, Филатов луг называется. Там есть какой-то пруд. Может, я хоть немножко как-нибудь залезу. Плещусь. Хотя сегодня не так жарко. Но мне реально жарко уже. Сейчас. Погнали. Вот так вот, ребят. Потешки на косе. Под коттеджный поселок. Проезда нет, охрана. Не буду рисковать, тем более дорога. Мечта фэтбайкера. Я здесь просто пешком шел, не могу разогнаться никак. Поеду вот туда. Вот так вот, ребят, пойду в обход. Но вот эта дорога лучше, чем песочная вон та. Вот такая пойдет по мне. Поеду вокруг Потешкина. Здесь Потешкина, поеду туда. Там река Малиновка, которая идет из Копнина. Так что родная река, поеду вдоль нее. Ребята, поставил на кусок земли, на высоких вот этих бордюрах из трактора, которые вылетали из-под трактора, когда он проезжал в грязь. Поставил, короче, смартфон туда. Сейчас сниму, как я поеду по этим буеракам. Как по ним тяжело-то есть. Честно скажу, к походам я еще не готов. Блин, это не в городе кататься. К походам не готов, но я буду стараться. Выносливости нужно больше, ребята. Так что погнали дальше. Приходится вот так импровизировать. Вот такая вот дорога, ребята, идет. Но я еду в сторону реки Малиновка. И, короче, в любом случае, сейчас вот я смотрю, это объезд. Я думал, буду перетаскивать велосипед, но здесь есть рядом объезд. Надо аккуратно ездить, кстати. Еловые ветки, особенно вот эти сучки на бревнах, это пипец. Вот так вот, ребят, сосновый бор превращается в пустыню безжизненную. Потом на нем строятся никому не нужные дачные вот такие крутые дома, в которых максимум приезжают там раз в год, там живут охранники, охраняют дома чинов и собаки здоровые. Вот так вот, лес превращают в никому не нужное говно, эти муравейники.
накипело просто, знаете, много езжу. И вот эти, когда дачи эти строят, вот эти дачи, рядом, короче, в кустах горы мусора. Видно, что строительный мусор. Зачем вывозить куда-то, тратить 10 тысяч за машину, если можно вывалить просто у себя под носом в соседнем бару? Чувствую, дорога будет тяжелой. Здесь раньше была огромная лужа, что даже камыши. Возможно, видно рядом родник. Но проехать есть возможность. Смотрю, есть старая дорога, буду двигаться по ней. Так. И там, я так понял, будет с бугра вниз к реке. Щебечут птички. И погода не сильно жарко. Кстати, хотел на жаре попробовать шлем, но жары нет. Эй! А вот к этому я не был готов. Сотни комаров окружили, здесь очень ужас, надо валить отсюда срочно. Но поеду прямо. Комары прям по 10 штук садятся на ноги. Ребят, не ожидал я, что этот маршрут через лес будет такой тяжелый. Ужас какой-то, я вообще психанул аж. Короче, я выехал на край деревни какой-то. Поехал не по плану, пошел, ну почти. Здесь такой, видно, искусственный пруд. Может быть, здесь раньше был какой-то родник. И, может быть, местные себе выкопали. А может быть, и администрация. Ну, прикольно. Потом, может быть, его зарыбят. Я в любом случае положительно отношусь к любым водоемам, даже искусственно созданным. Ну, как искусственно? Они просто окопали, а родники — это природные. Это клево. Фух. Супер, поеду дальше. Улица Центральная, первая, Исакова. Там был пруд искусственный, откуда я приехал. Дорога где-то длиной 1,5 километра. И еще туда. Тут будет Исаковский пруд, а дальше еще большой пруд, Каменецкий, как-то так. Вот двигаемся туда, на 2 пруда эти. Ребят, как называется Каменецкий пруд? Большой такой, приличный здесь народ, там дальше пляж. Прикольно. Сейчас там на пляже, к пляжику выехаю. Тут лавочки вот есть. Такие. Народ гуляет. Вон там пляжик, как бы. Сейчас сяду, водички попью, отдохну чуть. Короче, смотрите, там Электросталь. Там город Раменское. А там Жуковский. Блин. Как меня и тянет в эту сторону. Ну, думаю, нормально. Я сегодня со свежими силами. Честно говоря, в Жуковский не поеду. Хочу просто накатать на Страве маршрут. На выносливость. Буду теперь так поступать. Не буду особых целей брать больших. Просто цель единственная будет. Выносливость накатывать. Вот так. Погнали дальше туда. Блин, прикольно. Для поселка вот такие дорожки. Как тут как парк получается. А дальше еще зелени немного. Так что я по этому парку пойду гонять. Тут, смотрите, молодежь причем много. Такое ощущение, как вот это городской парк, например, в Москве. Странно, да? Сегодня, сейчас утро. И уже народу много катает. Короче, на парк пойду. Очень похоже на Москву прям. Чем-то вот таким. Обычно в поселок приезжаешь, одни бабульки, а здесь молодежи много. Так, ветер очень большой. Надеюсь, меня будет слышно. Вот такой вот песочек. Прикольный. Пляжик. И так далее. Спасательный пост, медицинский. Все как положено. Прикольно. В общем, отснят материал. Поехали дальше. Короче, ребят, вот я тупанул. Это город электроуглей. Здесь спортивные площадки, парк, это все нормально как бы. Сейчас поеду через электроугли, кстати, не был там, так что съезжу. Нужно отметить на карте свой маршрут через электроугли. По центру покатаюсь. Может, в Маке куплю 1 бутер, 1 гамбургер. Слава героям! Мемориал памяти воинам, погибшим в Великой Отечественной войны. Период. От жителей электроуглей. Здесь прикольно так. Ну, в смысле, это красиво сделали. Прикольно не то слово. Помнит сердце. Такие надписи. Все отлично сделано. Жители действительно помнят. И администрация заботится, я так понял. Здесь все чистенько так. Горит огонь. Пушки стоят. Противотанковые ежи. Пушки. И вот мой танк. Короче, по-моему, подъезжаю к центру электроуглей. Погнали дальше.
Ребят, забавный факт. Смотрите, Дикси. Через дорогу Дикси. Интересно, и конкуренция не мучает. Короче, ребята, привет вам. Кто в электроуглях живет особенно, а всем остальным привет из электроуглей. Сегодня случайно как-то выехал в электроугли, сам не заметил. Недалеко Жуковский, Раменская, Электросталь. Но я сейчас не поеду, сегодня погода меняется. И сегодня к 2 часам дня обещали дождь. Уже солнце исчезло, похолодало. Сейчас пойду туда, на маршрут, поляли лесами, короче, выйду на Зюзино или на Полтево. Вот, электроугли, мой любимый город, Квант. Это что-то типа детского центра, наверное, я так понял. Улица Школьная, 57. Еще раз электроугличанам большой привет. И погнали. Возвращаемся на базу. Короче, ребят, походу дождь начнется. Хорошо, что я сегодня такой предусмотрительный. Взял с собой ветровку свою легкую, клевую. Сейчас я ее одену, потому что уже стало прохладно. У меня немножко рюкзак неправильный, спина сыровата. И походу уже немножко моросит. В общем, сейчас одеваю. Вот тут ромашковое поле у нас. Я примерно представляю, куда еду, но примерно. И иду по азимуту. На карту уже не смотрю, по компасу иду. Короче, вот так. Погнали. Короче, вот так это выглядит. Вот так вот. Блин, моросит, все, поехал. Короче, ребят, как-то вот так запахло пылью. Дождь херачит. Мое первое крещение дождем. Надеюсь, он будет не сильный. Вот так вот. Иду, короче, прямо туда, вот этой дорогой, там еще долго, но я, по крайней мере, приближаюсь к цели постепенно, к дому. Дай бог, погнали. Короче, ребят, вот что-то типа того придумал. Сейчас стою под березкой. Придумал, короче, смотрите, на шлем одел эту ветровочку свою, натянул. И на рюкзак ее накинул, короче, нормально. Сейчас дорогу найду, поеду дальше. Короче, ребят, мак нашел. Смотрите. С утра во рту маковой росинки у меня не было. Короче, нашел время остановиться, чтобы снять мак, потому что он такой прикольный среди этих красных. В общем, примерно, не знаю, еду туда, короче, куда-то меня крутит, мутит, через лесные дороги что-то там завалено было. Вот тут еще есть дорога, попробую проехать, не знаю. Короче, дождь, по-моему, уже кончается. У меня рюкзак сухой, все-таки надо было... Хорошо, что я взял ветровку, блин. Но комарики покусывают, поэтому нужно, короче, от комариков тоже избавляться, брать с собой брызгалку. Я вот это не рассчитал. Все вроде взял с собой. Сейчас попью водички, в общем, мне надо куда-то туда. Но дорога выводит туда. Надеюсь, будет поворот. Сейчас карту смотрю и, короче, надеюсь, что еду туда. 8 километров мне еще. Дорога, в принципе, сыровата. Но вот такая попадается, смотрите, хорошая. Со стекляшками, гравием. Ну и песок в основном. Там машинка, оттуда рыбаки едут на велосипедах. Поздоровались со мной, я с ними тоже. Короче, по-моему, дождь закончился. Все, поехали. Короче, ребят, смотрите, да, что я говорил. Песок, грязи практически нет. Думал, тут будет срабатывать как крыло, оно, посмотрите, чистое вообще. Да, ну не знаю, честно говоря, для подмосковной почвы как бы крылья не очень нужны. Думаю, в принципе, не буду я их ставить. Ничего страшного, если в песочек измажусь немножко. Ну и дожди как бы редко. Надеюсь, будут редко. Хотя дождь это тоже прикольно. Это как некоторые там, знаете, опыт на выносливость, на всякое такое, что нужно с собой взять. Обдумываешь, дополнительно продумываешь какие-то случаи. Думаю, нормально. Это тоже как бы свою пользу приносит. Вот сейчас поеду сюда. Думаю, там где-то дорога по полю краями какими-то есть. И выезжаем на основную по деревням и через лес. Вот такая дорога. С той стороны буераки такие, еле пролез по грязище. Вот, короче, выехал. Хорошо, что пошел наискосок, а не кругами. Сейчас еду дальше. Думаю, все нормально будет. Воу, сообщество, велосообщество. Обрати внимание вот на эту трассу. Будет в Страве. Просто 1,5 или 2 километра шел. Что там такое? Какое-то
1,5 или 2 километра шел просто по таким дорогам, блин, смотрите. Ну, блин, кенда покрышки показали себя во всей красе. Что там такое стоит, не пойму. Надгробие, что ли, какое-то. Короче, стрёмно, надо валить. В общем, навигатор мне показал ехать по этой дороге, а не по этой. Сюда едем, 6 километров. Не спеша. Отличненько. Сумки грязные уже. Забрызгались. Ладно, постираемся. Это не так плохо. Погнали. Тут какая-то болотистая местность, там утки крякают. Тут все белое в кашице, кажется, цветет. Такой запах классный. Тут елочки, вот, молодые сосны. Или ели, да? Сосны, по-моему. Да. Поле. Там вот иван-чай цветет, прям много, красное поле такое. Перемешку с кашицей, с белым. Такой запах супер. Еще после дождя вообще шикарно. Так. Двигаюсь дальше. Короче, немного еще осталось. Смотрите, по траве проехал. Покрышки чистенькие стали. Но все равно велосипед помыть надо. Вот, кстати, я наехал на муравейник. Сколько муравьев лезут. В общем, спасибо большое фирме Кенда за такие классные покрышки. Ни разу не сорвался. Шел по окраинам дороги. По таким вот всяким... По туннелям, сделанным трактором, блин, прорытыми. И ничего, по краешку шел, колеса сырые, мокрые, пофиг. Так, колоночка JBL тоже моя. Грязишка, водичка там вибрирует. Все отлично. Подсумок грязноват. Я сейчас туда положил 2 камеры резиновые, ничего с ними не случится. Нормально. Немного велосипед грязноват, сейчас приеду, водичкой помою, отлично. Все будет замечательно. Дождь закончился. Кстати, прям небо такое стало красиво, все. Кроссовочки мои грязненькие, старенькие, сырые насквозь, ноги черные, но настроение классное. Даже не расстроился, что дождь прошел, прям понравилось. Когда по лесу прешь, единственное, только против комаров нужно брать с собой, брызгаться. По лесу прешь, по грязи, такие дороги, там все, как бульдозер ползешь с музычкой. Поехали. Дальше. Скоро Полтево, а там рядом. Как же тут запах вот этой кашицы цветущей и трав. Вообще супер просто. После дождя вообще шикардос. Отлично просто. Не могу не снять. Стало так тепло, ветер подул теплый. Сразу начало все подсыхать. Футболка у меня высохла уже. Как же красиво. Вот этот цвет желтый с фиолетовым. Вообще шикардос. Вот эти травы тоже цветут, они такой запах суперский. Офигеть, тут шмели вот кормятся, в основном много шмелей. Полетел, летают. Вообще прям так густо. Клево. Ребят, как много кашицы, я не могу, у меня даже голова закружилась. Я по полю еду, поэтому тут все цветет. Сейчас. Селфи с кашицей. О, вот это запах. У меня прям реально голова закружилась. Тут столько всего. Огромное поле вот это, блин. Обязательно приеду сюда завтра или когда послезавтра поеду. Поеду именно через эти места. Может быть, немножко другими дорогами, но именно вот по полю поэтому. Тоже неплохо пахнет. Но эта кашица, она сводит с ума, это реально. Колокольчики, ромашки. Что только не цветет. Я, наверное, с ума сошел после дождя. Супер. Это арома ванна. Настоящий природный
Матю. И небо шикарное, такие облака перистые. И ветер, теплый ветер с запахом цветов. Сейчас бы лег, если бы не трава сырая. И здесь бы остался. Даже не знал, что так близко есть такое поле. Короче, завтра, послезавтра поеду, сюда заскочу по-любому. Кажется. По-моему, я сам начал пахнуть, кажется уже. Лицо. Сквозь кажется. Фу. В общем, ребят, добрался нормально. Отчет по Страве, как всегда, в конце видео. Отлично все получилось. Забыл немного дописать концовку. Вот сейчас пытаюсь это сделать. Хороший маршрут получился. Зациклил я его. Это круто. Вернее, закрыл. Круг полный сделал. Попал под дождь. Потом еще раз попал в конце под дождь. Уже писать не стал ничего. Хотелось побыстрее вернуться на место. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока, до свидания.